Хочу сказать еще об одном последствии коронавируса для моей семьи. У дочки продолжительное время после болезни был навязчивый кашель. Сдавали анализы, ходили, обследовались, ничего не нашли. И это ее преследовало года 3, наверное. И только с началом приема химохима, я ей давала несколько раз всего, она сначала отказывалась, а потом сама поняла и начала пить сама. Я даже сначала удивлялась, думаю, ну, нормально, молчала, потому что она подходит на кухню, берет, выпивает совершенно спокойно. Видимо, уже почувствовала, что есть какой-то эффект присутствует, и навязчивый кашель этот пропал. Хотя пьет она нерегулярно, раз в день, и то не каждый день.